сказать конкретно, что вот здесь какая-то просто ветряная труба. Здесь даже мне, взрослому человеку, будет сейчас очень тяжело пройти. С ума сойти. Вот здесь ощущается, по-моему, в районе 29 метров. Надо уходить. Ну вот, судя даже по моему хвосту, который сегодня не такой прям веселый, развеселый, ветер, мне кажется, у нас чуть-чуть меньше. Друзья, прием. Холодный ветреный Геленджик на связи. У нас сегодня 1 октября. Леша продолжает пользоваться моей добротой. Отправил меня по всяким делам. Сейчас и посылочку здесь получу. Это у нас получается улица Солнцедарская. И как раз здесь ТЦ рынок Северный. Рядом Андреевский парк. И вот такая у нас сегодня обстановка. Леша сказал, что ему пришло экстренное предупреждение. Ветер может достигать 20 метров в секунду. Но по моим личным наблюдениям ветер сегодня у нас чуть-чуть меньше. Ну, по крайней мере, мне так показалось. Хотя в школу пошло порядка 7 человек. Все остальные решили остаться дома. С утра температура была, Леша, по-моему, говорил, 8 градусов. А сейчас в машине показывает 11. Сейчас посмотрим поближе на море. Сегодня барашек, мне кажется, чуть-чуть меньше. Вчера их было больше в бухте. Могу сказать так, ветра меньше, но холоднее. Люди сегодня тоже так более спокойно, смотрю, ходят. Ух, подул. За водичкой идут пешком. Мужчина сопротивляется, он взял себе утяжелители и как раз таки в этой трубе только что прошел. Специально поднялась на 2-й этаж посмотреть на Геленджик с этого места, с этого ракурса. Ну, барашек сегодня практически отсутствует. Вчера их было больше. Вот смотрите, видно, да, как там деревья тоже пригибают. Получается, этот дом на Солнцедарской, здесь очень сильно дует, а мне как раз нужно туда в самый конец за посылкой. Но придется ехать туда на машине, пешком я просто не дойду. Жесть. Вот такой здесь у нас на Солнцедарской ветер. Просто. Вот. Короче, судя по хвосту, можно наблюдать за направлением ветра. Друзья, ну что могу сказать? Обещанных 29 метров в секунду сегодня, наверное, все-таки нет. Или, по крайней мере, только в каких-то отдельных районах. Хотя Леша говорит, что перекрыта трасса Геленджик-Новороссийск, потому что там большие машинки могут прям переворачиваться. У нас такого, конечно, нет. Так что мы на связи. Все, пока-пока. Будем держать вас в курсе событий из нашего ветреного Геленджика. Пока-пока. Вот такая у нас сегодня температура воздуха. И дети, сопротивляющиеся стихии.